Добрый день, дорогие друзья! С вами Светлана. И сегодня я хочу предложить вашему вниманию один из цыганских раскладов. У меня есть цыганская колода, карты такие цыганские. Называется она «Цыганская колода». Вот. И давайте посмотрим, что скажет эта колода, что вас ожидает в самое ближайшее время. Будет у нас два варианта. Первый, второй. Выбирайте один из них. Ну и посмотрим, давайте вот как бы так, ну буквально вот 2-3 месяца плюс с того момента, как вы начали смотреть это видео. Итак, для тех, кто выбрал вариант номер 1, давайте посмотрим, что сейчас, то есть что происходит в вашей жизни прямо сейчас. Я сначала выложу карты, потом будем трактовать. Что сейчас? Что через час? Это в самое ближайшее время. Это не значит, что через час что-то произойдет. Просто это то, что вот-вот прямо произойдет у вас. Вечерочком. Это где-то через неделю. Это значит через неделю. Поздним вечерочком. Это 2-4 недели. На всю ночку это 1-2 месяца. Стучит. Это где-то будет до 3 месяцев. Гремит. Это то, что может вам мешать. Какие-то создавать трудности. Тревожит. Двери открывает. Это то, что может помочь. И судьбу решает. Да, карты, конечно, выпали такие серьезные. Но давайте рассматривать. Итак, что же сейчас? Сейчас у вас вообще просто замечательное время. Для кого-то это действительно свадьба, для кого-то это хорошее времяпровождение. Какие-то встречи, отмечание какого-то праздника, день рождения, крестины. Ну, здорово, если это у вас будет свадьба. Если тот, кто смотрит, это свадьба. Что же будет в самое ближайшее время? В самое ближайшее время, конечно, это влюбленная. Влюбленная выпадает не зря, да, после свадьбы. То есть какой-то вот медовый месяц такой, вот что-то такое, но это прямо вот-вот совсем. Человек чувствует себя приподнятым, смотрите, сердечко, да, бьется у нее. Она чувствует себя в такой эйфории, когда, ну, здорово. Да, карты, конечно, в начале выпали такие все замечательные, красивые, хорошие. Да, вот и свадьба выпала здесь, и карта влюбленного. Вот давайте я вам расскажу, что здесь, да, свадьба, влюбленная, путешествие. Но думала, все, сейчас прям будет свадебное путешествие, и все будет прекрасно. Но, однако, в жизни бывает все не так, как мы хотим того. Если у вас вот просто вот я сейчас пройдусь по этому раскладу и скажу, что если у вас все вроде бы как было хорошо, да, вы законная семья, законный муж и жена, супруги, да, но что-то в вашу жизнь входит какая-то печаль, какая-то грусть, вы начинаете переживать о том, что может быть, вам куда-то придется либо уйти, либо расстаться с кем-то, потому что путешествие это куда-то уход какой-то. Да плюс еще потеря. То есть можно потерять какого-то любимого человека, да, раз здесь вот изначально показали свадебку, то здесь можно с кем-то расстаться. Что, допустим, говорит карта гадалки? Она говорит о том, что вы начинаете обращаться к людям, вот к таким знающим, допустим, что произошло, почему произошло, подскажи, может быть, у него кто-то есть, может быть, можно как-то спасти семью,
вот начнете гадать, просто гадать, знаете, сами себе, что будет, вернется, не вернется, будем мы вместе, не будем. Вот какой-то такой период будет ожиданий и размышлений над этим. Но после всего, опять-таки, выпадает карта печали. То есть, как ни крути, что-то здесь вот вообще уже совсем грустно, одиноко и печально. А, Не исключено, что карта судьи говорит о том, что, возможно, произойдет разрыв ваших отношений. Если, допустим, вы только встречаетесь, да, это не обязательно семья, если вы просто только встречаетесь, то да, хорошо провели время, а потом вот это все куда-то уходит. Если это все-таки законный супруг, то карта судьи может говорить о том, что будет вынесен серьезный приговор, и, скорее всего, ваш брак будет уничтожен. Будете чувствовать какого-то врага, да, будете чувствовать, что, может быть, вы стали врагами. Может быть, после этого разрыва отношений вы становитесь врагами. И знаете, как-то так уже будете, может быть, считать своего мужа врагом. Да, был сначала любимым человеком, а теперь стал заклятым и злейшим врагом. Мало ли что там произошло. Может быть, не дай бог, там любовница какая-то появилась. Вот, естественно, он стал врагом. Что же это вам дает? Конечно, это приносит вам несчастье, горе, но, знаете, эта карта выпала в позиции того, что может помочь. Знаете, бывает, ну, слышали, да, неоднократно такую пословицу: «Не было бы счастья, да несчастье помогло». Почему я именно это сейчас вспомнила пословицу? Потому что следом идет карта ребенка. То есть вот вы сейчас, вам будет тяжело, да, э, прожить этот период, потому что он действительно будет болезненным, очень болезненным, да, потеря человека какого-то очень болезненно. Но на пороге стоит ребенок. Ребенок – это всегда что-то новое. То есть, если бы вы не разрушили бы эти старые отношения, которые уже, наверное, там какие-то шаткие были, вот, и рано или поздно они бы разрушились, то вы бы, может быть, и не встретили бы потом человека, действительно, который будет вас любить, ценить, уважать и так далее. Поэтому карта ребенка в завершении, как в итоге, которая говорит, судьбу решает, здесь будет решать что-то новое будет входить в вашу жизнь, и я надеюсь, что это новое будет чем-то радостным и прекрасным. Ну и вот как раз выпадает карта надежды. Карта надежды, что все будет хорошо. Если один корабль ушел, то придет другой. Так что, ну вот такой вот получился расклад. Ну, либо еще как вариант, решить судьбу вашей семьи может ребенок. Итак, второй вариант. Что сейчас происходит в вашей жизни? Мысль. Что через час, то есть в самое ближайшее время? Удача. Вечерочком, то есть где-то через неделю. Деньги. Поздним вечерочком, это 2-4 недели. Встреча. На всю ночку, это 1-2 месяца. Печаль. Что стучит? Это где-то до 3 месяцев. Желание. Гремит. Это то, что может помешать. Веселье. Тревожит. Вор. Дверь открывает. Это то, что может помочь. И судьбу решает. Это, в принципе, итог. Судьбу решает верность.
Итак, для второго варианта давайте посмотрим так, вот пробежимся по этим картам и опять посмотрим, что же сейчас происходит от начала и до конца, вот как бы по цепочке. Сейчас вы о чем-то думаете, да, есть над чем подумать, есть какие-то размышления в голове, вот, и эти мысли не отпускают вас ни днем, ни ночью, так сказать, а все вы думаете про удачу, да, про то, чтобы вам вот как-то повезло в чем-то, чтобы вот как-то жизнь изменилась к лучшему, чтобы, допустим, там деньги посыпались, как из рога изобилия, как раз здесь удача и деньги стоят рядышком, да, чтобы деньги посыпались, как из рога изобилия к вам. Но, возможно, даже вы пойдете, обратитесь к кому-то за помощью. Возможно, сейчас у вас какой-то не такой период, чтобы вот так вот прямо денег было вдоволь на все, что захочу, на то и буду тратить. Вот. Возможно, придется обратиться к кому-то. Кто-то пойдет в банк, кто-то будет искать какую-то работу, кто-то будет подходить к начальству, там просить, допустим, там, может быть, мне надо там повысить зарплату или там выдать премию, либо еще что-то. Но, скорее всего, получите какой-то негативный ответ, будет вам опечалитесь, вот карта печали, да, вот видите, я рассказываю так, как, допустим, все, как говорится, как, что вижу, то и говорю. На то оно и цыганский расклад, на то он такой незамысловатый, но тем не менее, вроде бы все льется как вот, как вода, да. Скорее всего, да, будет печаль, опечалитесь, но тем не менее, надежда, желание все-таки вас не оставляет. Посмотрите, вы здесь думаете и все-таки желаете еще, надеетесь, что все у вас будет хорошо, что как-то вы найдете какие-то просветы в жизни, будут просветы, что вам повезет, и вы дождетесь желаемого. Что же вам мешает? Вот интересно то, что может вам помешать, допустим, какие-то трудности, да, может вам опечалить. А что же может опечалить в качестве веселья? Но качество веселья, карта веселья и рядом вор, это, скорее всего, то, что, знаете, праздники, если вы, допустим, хотите денег, то веселиться мы все любим. Ходить в гости на дни рождения, там, допустим, там на какие-то празднования куда-то. Но здесь же надо тратиться, здесь же надо вкладывать денежки. А грядут сейчас новогодние праздники, это подарки, Рождество, Николая идет. Ну, в общем, одни растраты, сплошные растраты идут. И поэтому вот это вот веселье, оно, конечно, может и помешать. Вот эти все праздники, они своруют у вас очень много денег, они заберут очень много денег. Но хорошо то, что радует хоть то, что, знаете, все-таки ты тратишь их на любимого человека, на любимых людей, дети, внуки, дорогая женщина твоя любимая, там, либо там мужчина любимый, желанный, мама, папа, там, бабушки, дедушки, там, все кто угодно, друзья, знакомые, любовники, любовницы, тратятся деньги на любимых. И это спасает, это хорошо, потому что все-таки это приятно, это прекрасно. И карта верности завершает наш путь и говорит о том, что вы все сделали правильно. Потому что, ну, долг платежом красен, да, допустим, надо позаботиться и о своих родных и близких, и все-таки это вам, может быть, оно и в тягость, вот здесь вот, да, крест, но, может быть, оно вам и в тягость иногда бывает, но, тем не менее, это правильно, потому что рядом с вами потом будут верные друзья, которые смотрят, когда вы им помогали, вы приходили им на помощь, дарили им подарки, не забывали про их дни рождения, вот, и вот все в таком духе, короче говоря. Вот такие вот у нас получились два расклада. Можно, конечно, было бы еще сделать один раскладик, вот, но я считаю, что достаточно. Желаю вам всего самого хорошего. Пусть ваши мечты сбываются. Пусть удача всегда сопутствует вам. И пусть она действительно приносит вам изобилие радости, счастья, успехов, любви, денег,
здоровья, процветания. Да будет так. Всего вам хорошего. Кому понравилось, ставьте лайки. Ну, кому не понравилось, значит дизлайки. Вот. Ну и, конечно же, хотелось бы, чтобы подписывались новые мои друзья, знакомые, те, кто впервые зашел на мой канал. Подписывайтесь и узнайте для себя много интересного. Не расстраивайтесь, если вы увидели для себя что-то неприятное, что-то нехорошее. Во-первых, это общий расклад, и он проиграется не для всех. Но раз вы его посмотрели, может быть, он тоже и в какой-то степени и проиграется для вас, но он может проиграться в какой-то небольшой, такой вот, знаете, ну, как сказать, не в полной мере. Не в полной мере. Там немного что-то проиграется, но тем не менее вы должны уловить мысль, что будет, о чем говорилось здесь. И смотреть его уже для себя как-то. Но и все равно, вот, если есть какие-то такие нюансы настораживающие, то это взять обязательно себе на вооружение, потому что просто так ничего не бывает. Если вы попали на этот расклад, то это значит, что-то вам здесь нужно услышать, хотя бы какое-то одно слово, оно должно вам что-то сказать. Весь расклад может быть каким-то для вас вообще пустым, непонятным и вообще ничего не значащим, но вот одно какое-то слово, которое я вам скажу, вот из этого расклада, да, оно уже должно было предназначено быть именно для вас. Поэтому все равно, хоть это и общий расклад, но что-то он даст именно вам. Желаю вам всего хорошего, мирного неба, спокойных дней и ночей.